Hello, товарищ! Ты, наверное, думаешь, что опять этот балабас будет пиздеть о том, что раньше было лучше, сейчас играет дресня. Нет. Хоть и Liberty City Stories оставила у меня в памяти только приятные воспоминания, но сегодня я буду вам рассказывать, о чем была крутизанка. Потому что в комментариях периодически появляются вот такие люди. Или такие. Ну, чаще такие. Ну, а пока можешь лайк поставить, балабас. Оформить, ты же хочешь сделать мне приятное? Нет? Ну, ладно. Все начинается с того, что Тони Сиприани возвращается в секс-биг-сити после трехлетнего отсутствия в городе. Он там завалил какого-то гангстера, и ему пришлось балабас оформить. Он возвращается к Дону Сальватора Леоне, но не тут-то было. 3 года довольно-таки большой срок, и нагретое место Тони Сиприани в семье Сальватора Леоне занимает. Сальватора говорит то, что, блин, братан, все нормально, балабас, позабочусь о тебе. Но это дьявольски не нравится мистеру Тони Сиприани, потому что, ну, блядь, я как бы служил этой семье довольно-таки много времени, а теперь мною курировать будет какой-то школьник. Но слово за Сальватора оказалось решающим, и Тони Сиприани, немного понервничая, все-таки соглашается с мистером Леоне. Ну что ж, теперь время брать подработку у нашего извращенца Джиди Утула. Так как он нам должен довольно-таки большую сумму денег, нам нужно с ним поговорить. Ух, блядь. Балабас. А тем временем у Сальватора дела идут настолько плохо с главой матери CJ. Глава профсоюза начинает вставлять палки в колеса мистера Леона, хотя он помог забастовку организовать и все это сделать. Ему-то всего нужен был доступ к докам 24/7. Но не тут-то было, теперь нам нужно и с этим разбираться. Едем в доки, встречаемся с Балабас. Она говорит то, что сынок, иди отсюда на, и нас хотят отпиздить гопники, те, которые бастуют. Пока Сальватор Леона крутит дела в Портленде, Мария блядствует то налево, то напыт, то налево, а мы за ней следим, как крутизанка с GTA 3. Мария думает, поеду-ка я к Синдакасу, к вражеской банде, возьму у них чуть-чуть кокаина. Или крека, чуть кокаина, или спанка, не суть. Балабас. Ебать, братан, я забираю у тебя всю пшеницу. Балабас. Ебать, братан, я забираю у тебя всю пшеницу. По мешку на один. Утула. Сесарян, братан. По мешку на один. Утула. Сесарян, братан. Кукан Боярского дымит. Кукан в портфельчике лежит. Кукан Боярского дымит. Кукан в портфельчике лежит. Балабас. Заобалу. Балабас. Заобалу. Балабас. Балабас. Балабас.